The voice of reason, the voice of soul. The voice of reason, the voice of soul. So set you free. Take it up another level. Не знаю. Приехали в Зентерий, Коктебель парк. Посмотрим здесь птичек. Цена 500 рублей за взрослого. А что за монетный чип? Не знаю. Тише, тише. Руками не трогать. Динозаврик такой вот красавец. Карнотавр. Стой, опять. Арина. Арина. Аришка. Погладь. Что это? Покажи. Ну какие это? Маленькая копия. Угу. Кто там? Труносаурус. Скелет. Вот так вот выглядит. Нельзя, нельзя. Нельзя, дочь, с ручки свать. Здесь что-то никого у нас нет. Страус, да, у нас? А вот большая копия. Че она там? Здесь видать кто-то был, но уже коньки откинул от жары. Лето жаркое в этом году. Тут табличка тела. Сейчас я здесь досниму круг. Алосариус. Так, эволюция хоботных. Так, и вот страусик у нас. Закрываем первый круг около. Привет, друг. Привет. Идем во второй купол. Тут яички. Дать уточки несут. Страус. Не, страус, он слишком маленькая. Утки, скорее всего. Так. Так, вперед открывается, да? Дашуль. Так, здесь у нас купол голубей. Аришка, осторожно. Ариша, осторожно. Что там увидела? Очень сильно ехать, почему что? Ты что, боишься? Даш, купол эхо дает, да, хорошее? Тут купол птичек.
Такой вот второй купол с голубями. И возвращаемся обратно. Ты чё? Как? Вот она. Ну такие монетки, я сейчас найду. Чё, тут нужно, короче, найти 10 монеток, да? Одну я нашла, Юра, тяжело, но нашла. Центр чеканки Херсонес. Так, пойдем дальше. Херсонес, не знаю, что. Это первая такая. Да, пошли дальше. Вторая монета. Вторая? Нашел вторую? Да, вот она. Еще одна. 2. Пошли дальше. Дальше. Вот это, наверное, третья монета. О, да, давай, иди сюда. Иди, водичка вот. А где глубина 10 метров там? Нет, наверное, дальше. Так ты это потребка. Стой, нельзя, она сказала, там 10 метров, если он упадет. Нужно кинуть монетку, видишь? Но я не смогу ее достать. Как это доставать, я боюсь. Вон какой. Пошли еще круг пройдем тогда. Пошли. Ты что, центральный, что ли? Мы еще монет не нашли, уже фонтаном. Вон еще одна. Ага. Так, здесь нет. А, вон монетка еще Вон одна. монетка. Иди посмотри, дочь. Оп. Вот она! Пошли дальше. Давай, иди сюда. Оп, запрятали. Вот еще одна. Ага. Пошли дальше. 500 Вот еще одна монета. Короче, по деньгам очень дорого. 500 рублей за 2 шатра, где 10... Кто там? Голуби? 2 павлина Голуби, павлины, страус. и страус. Короче, 500 рублей человек. Жесть. Как всегда. Просто развод. Динозавр. Ой, крокодил. Ага. Ну ничего, один раз посмотреть можно. Есть другие предложения? Держим. Все вместе. Ты кусочек, папа и мама. Давайте, и бросать будем. Раз, 1, 2, 2, 3. 3. Да, Всё. все. Бросили монету на счастье. Все. Все. Где монетка? Покажи пальчиком, куда она делась. Пойдем дальше. Все, поехали дальше. When the world's crumbling down on me, I hear a whisper of your voice saying you got me. The bliss I feel when you are near is indescribable. Your love is my sanctuary. Hold me tight and never let me go. To keep this flame of love burning well through the night. All we need is the kindling of our passionate hearts to ignite. Your presence heightens all my senses.